нашей медицинской площадке будем говорить об остром трахеите. Болезнь, главный признак у которой всем знаком – кашель. Кашляют, кашляют, кашляют люди. Чего кашляют, уже даже понять нельзя. Давайте мы вас вернем на ваше место. Садитесь, пожалуйста. И начнем, как всегда, с теста для нашей экспериментальной девятки. А телезрители могут подумать о себе. Если кто-либо из вас страдал от длительного кашля, это больше недели, который сопровождался жгучей загрудинной болью, пусть нажимает красную кнопку. Кто никогда в жизни не кашлял, зеленую, а кто кашлял, но без боли, желтую. Два человека пережили это, два не пережили, а 5 выбрали желтый цвет, потому что не поняли. Чего вы не поняли, Нет, люди? они кашляют, но без боли. Ну, разрешено человеку Мне кашлять кажется, без боли. любой человек хоть раз в жизни кашлял так, что все внутри обдирало. Разве нет? Вам всем знакомо, правда же? Смотрите, мы вас обследовали. И сейчас на ваших экранах возникнет диагноз наших докторов. И если экран будет красный, значит, у вас есть проблемы с трахеей, а может быть и есть острый трахеит. У кого экран будет красным, поднимите руку. Раз, два, три, 4. Вот так. А только 2 себя так оценили. А вы знаете, почему мы зажгли всех? Потому что в этой группе сидят 3 врачей. Они точно находятся в группе риска, потому что они постоянно общаются с пациентами. Тогда доктора пригласим сюда. Ну, конечно, элиту. Надо же отдохнуть немножко. Надевайте наш халатик. А, Элиточка, откуда вы к нам приехали? С Казахстана, с Алматы. Да? Там тоже показывают Первый канал? Да, Серьезно? Наша программа популярна? Популярна. Пациенты не мучают? Вот, мы слышали в программе «Жить здорово» или в программе «Здоровье». Заведующая отделением дневным стационаром. Не мучают пациенты в дневном стационаре? Не, ну как бы они делятся своими впечатлениями, когда что-то увидят где-то, советуются, спрашивают. Очень хорошо. Какой вы доктор? Я терапевт. Терапевт? Ну, прекрасно. Заведующий дневным стационаром где? В президентской клинике города Алматы. Серьезный человек рядом с нами, друзья. Из Казахстана. Вы доктор? А кто еще доктора в нашей девятке? Руки поднимите. Вы доктор и вы доктор. Спасибо, что пришли. Трогательно. Конечно, программа не посвящена врачам, но мы столько читаем, что, я думаю, доктора что-то интересное могут узнавать. Правда же? Спасибо вам, что пришли. Ну, пойдемте разбираться с трахеитом. А, Элиточка, раз вы к нам вышли, тогда заглянем в вашу трахею. Итак, в норме. Открывайте рот. Как выглядит трахея? Путь в нее, естественно, лежит через рот. И вот мы видим надгортанник. И вот гортань. И вот вход в трахею. Трахея, по сути говоря, это трубка. А дальше трахея продолжается вот в эти 2 бронха, которые делятся. И все ветвится наше бронхиальное дерево. Это норма. Что бывает при трахеите? Спросим у Аэлиты. Что это за болезнь? Что происходит? Трахеит – это острое воспалительное инфекционное заболевание, в первую очередь инфекция. Воспаляется слизистая оболочка трахеи. Абсолютно точно. Вот она, слизистая оболочка трахеи. И именно с этим воспалением слизистой и связаны все симптомы. И кашель – это жуткая раздирающая боль во время кашля. Абсолютно верно. Почему мы кашляем? Потому что из-за воспаления рефлекторно мы хотим удалить вот эту воспалительную ткань. Правильно? Только поэтому. Поэтому мы кашляем, кашляем и кашляем, и мы чувствуем, что горло обдирается, потому что тут есть нервные окончания, поэтому нам и больно. Правда? Мы еще подготовили макеты. Герман Шаевич, рассказываем про наши чудесные макеты. То есть, в принципе, трахея – это большая воздухоносная трубка, в принципе, самого широкого диаметра, что есть у нас в организме. Она также выслана ресничным эпителием. А функция этого ресничного эпителия – это задержать частички, микробы в ресничках и потом постепенно их вот так вот вытолкнуть в обратном направлении с кашлем. Что происходит
при воспалительном процессе 80% это вирусы, потом бывает бактериальная суперинфекция. Количество слизи и выделений увеличивается, появляется отек. И за счет этого кашель становится просто непрерывным и мучительным. А когда части эпителия отмирают и могут образовываться даже поверхности без эпителия, это вызывает очень большую боль. Много людей приходит к вам с этим кашлем? Или все кашляют дома в основном и не лечатся? Нет, приходят. Сначала пытаются лечиться сами, когда уже не помогают, естественно, идут к докторам. В общем, один всего лишь симптом – длительный кашель. Может даже температуры не быть, а кашель может свести вас с ума. Ну, конечно, великая радость нашей жизни заключается в том, что сегодня мы не только знаем механизмы развития трахеита, но и знаем, как управлять этой болезнью. Правда ведь, Айлит? И знаем, как ее лечить. Что-то вы можете попробовать сами, но в какой-то момент лучше всего пойти к доктору, правда? Да. Вот как вы советуете вашим пациентам, когда надо пойти к вам? Ну, конечно, не затягивать и не ждать, когда разовьются осложнения. Если кашель уже усиливается и появляются боли за грудиной, выделяется мокрота, появляется температура, если, конечно, надо идти к врачу. И помните о том, что чем дольше вы кашляете, тем быстрее сформируется эта кашлевая доминанта в мозге. Когда уже причина исчезнет, а вы будете надсадно кашлять. Вот как лечится трахеит, об этом через несколько минут. Далее в нашей программе. Вздохните спокойно. Как вылечить острый трахеит? Лечение без проколов. Как правильно сделать подкожный укол? Это программа «Жить здорово». Мы говорим про медицину. Наша тема сегодня – острый трахеит. Вот кто-то у нас закашлял тут, в рядах. Главный признак трахеита – кашель. Вопрос, ли он не подавился попкорн, который мы отобрали. Такое тоже может У быть. нас в гостях Айлита. Айлита приехала к нам из Казахстана. Она врач-терапевт, заведующий дневным стационаром в президентской клинике. То есть человек очень грамотный. Мы рады, что к нам пришли доктора, потому что это просто... Ну, как-то даже это мы не ожидали. передачи. Это комплимент передачи. Итак, острый трахеит или хронический, ну, симптом один. Человек кашляет, кашляет, кашляет и кашляет. Кашляет надсадно, сухо, саднит за грудиной. И уже каждый этот кашлевой толчок вызывает дикую боль. Как лечить? Первое, что все делают в России, это ингаляция. Вот, пожалуйста, дым коромыслом. Люди вешают на себя полотенце. Предлагаю пожертвовать доктором Гандельманом, потому что мы две дамы. Вы мне напоминаете давайте. детство над картошкой, да? Да, я вам напоминаю, ваше черное прошлое. Значит, что происходит? Вот что происходит. Говорят, дыши над паром, дыши над паром. Что в результате происходит? Итак, смотрите, человек, во-первых, так не бывает. Обычно в этот момент человек надсадно кашляет. Во-во-во-во-во. И вот Герман Шайки дышит паром, надсадно кашляет. Но если вы думаете, что это куда-то попадает, это никуда не попадает. Это остается в ротовой полости. Спасаем вас. Человек потеет. А если ребенок, он еще и может обжечь и все на себя опрокинуть. Вы советуете людям вот такие ингаляции над паром, над картошкой, над морковкой? Нет, конечно, сейчас существуют более современные методы лечения, поэтому это как бы уже устарело. Прошлое. Это устарело, к тому же не попадает вообще в трахею. Это все Неэффективно, в ротовой полости. Зато осложнение огромное. Второе, Герман Шаевич, это вопрос вам. Второе, пососать леденцы. Это помогает или нет? Абсолютно нет. То есть, и в принципе, если там есть солодка, при высокой температуре и потере жидкости, это иногда даже может привести к рhabdomиальному. То есть растворению ваших мышц. Мы уже говорили вам про эти сосательные леденцы с солодкой или с лакрицей. Это синонимы. Сегодня показано, что это может вызвать рhabdomиолиз, то есть тотальное растворение мышечной ткани. Поэтому думал, что лечишься, а на самом деле калечишься. И, наконец, раз уж с нами коллега, какой самый эффективный метод с вашей точки зрения, как врача? Ну, это доставка лекарственных веществ туда, куда нужно. В виде пара, в виде мельчайших частиц аэрозоля, которые
попадут с помощью ингалятора туда, куда положено. Это, в частности, ультразвуковые ингаляторы, небулайзеры. Я предлагаю снова пожертвовать Германом Шаичем, а вы помогите ему, наденьте на него эту маску. Итак, как действует небулайзер? Все лекарственные вещества, иногда даже это просто физраствор, то есть почти вода, все лекарственные вещества с помощью вот этого ультразвукового прибора измельчаются до ультразвуковой тонкости. Вот он, наш Герман Шаич, прекрасный. И смотрите, вот к нему летят все лечебные вещества. И смотрите, они попадают и в гортань, и в трахею. И на самом деле они попадают и в бронхи, и в самые-самые глубокие отделы легких. Правда ведь, Айлит? Вальвеолы. В альвеолы. Поэтому это, конечно, очень современный метод лечения. Поэтому вот это вот все, это что попало. И еще дополнение от Германа Шаича, который надышался и воскрес. Естественно. Теперь как предупредить? Естественно, нужно делать сезонные прививки против гриппа больным с определенного возраста и против пневмококковой инфекции. Следующее – наше окружение. Как вы знаете, сухой воздух раздражает слизистые, а при трахеите она уже разрежена. Увлажнение воздуха. С помощью увлажнителя. Теперь вот смотрите, главный симптом – кашель. У нас есть в России две разных группы препаратов. Первые называются от кашля, а вторые отхаркивающие. Я не знаю, как в Казахстане, но в России пациенты абсолютно не видят разницу. Между тем разница есть. От кашля и отхаркивающие – это разные лекарства. Почему? Кто скажет из вас? Кашель – это подавляющий кашель, а отхаркивающий – это очищающий бронхиальную То есть дверь. таблетка от кашля блокирует кашлевой рефлекс. Вот тут, в мозге, там, где рефлекс развивается. Правильно, Айлит? Совершенно верно. А отхаркивающие – это совершенно другие препараты. Если мучительный кашель, что делать? От кашля или отхаркивающие? Отхаркивающий. Днем. А вот на ночь все-таки, если человек не спит, мне кажется, можно назначить и блокирующий. Так, вот и об этом я хотел сказать. Хорошо, все по пунктам, а то мы, женщины, не справляемся. Хорошо, что в тот период, когда у нас первая стадия заболевания, когда нам нужно увеличить отхождение слизи, мы берем отхаркивающие вещества. То есть разжижающие. На ночь, мокрот. чтобы вы, естественно, как Елена Васильевна сказала, хотите поспать, можно взять таблетки, содержащие кадеин, который подавляет кашель. А в период реконвалесценции, выздоровления, что когда вас бьет кашель, а воспаления активного и мокроты уже нет, нужно брать только таблетки, подавляющие кашель. И, естественно, если присоединилась бактериальная суперинфекция, мокрота стала гнойной, то без антибиотиков не обойтись. Прав? Да, Молодец, совершенно. умный, со студенческих лет. А, Элиточка, ну вы, у нас редко бывают доктора, по-моему, только был какой-то стоматолог, а терапевтов вообще не было абсолютно. Что вы пожелаете и нашей стране, и нашим врачам, и нашим людям? Мы же теперь разные страны. Так, есть врачи 3 стран. Обратите внимание. Россия, Казахстан, Израиль. Ну, я пожелала бы, во-первых, профилактика, беречь здоровье, не доводить себя до обострения. Но если уже заболели, то лечиться правильно, с использованием современных методов А и не всякого препаратов. старья. Да. Вот так, друзья, мы передаем привет Казахстану, президентскому медицинскому центру. У вас отличные доктора работают. Спасибо вам большое. Садитесь, пожалуйста. И это все про медицину.